Друзья, мы сейчас идем по вокзалу. Ой, господи, что это было? Это пароходы. Тут мы всякие, тут пароходы. Папа, держи, пожалуйста. Вон там какой-то современный, сверхсовременный корабль. Вот он. Такой беленький, вот этот. А тут уже всякие военные. Ладно, будет продолжение, когда мы уже будем на самом море. Не терпится его потрогать и попробовать. Ладно, всем пока. Следующее видео будет про море.